Москва содрогнулась. Громкая ликвидация в центре столицы РФ. Утилизирован Армен Саркисян, организатор титушек на украинском Майдане и создатель армянского батальона в войне против Украины. Сообщается, что Саркисян умер в реанимации, не приходя в сознание. По предварительной версии событий в лифтовом холле жилого дома сдетонировало взрывное устройство. Ликвидации военных преступников продолжаются и на Курщине. Там подорвался на мине вице-губернатор Приморского края России Сергей Ефремов. Он возглавлял отряд «Тигр», который воюет против вооруженных сил Украины. Мы вылетели по распоряжению губернатора защищать Курскую землю. Напомним, что 31 января в Курской области поразили центральный командный пункт российских войск. По словам Владимира Зеленского, оккупанты потеряли десятки офицеров, как российских, так и северокорейских. Нанесение удара по командным штабным пунктам свидетельствует о высоком уровне поинформированности украинского разведсообщества и системной работе сил обороны Украины в моменте ликвидации высших должностных лиц Министерства обороны Российской Федерации. Удары по командно-штабным пунктам – это дезорганизация командования подразделениями российских войск Курской области. Ликвидация ликвидациями, но никто не отменял бомбежку военных объектов на территории РФ. Например, этой ночью было громко в Волгограде. Вон, видали, вон, летит. И... Местные жители говорят о десятках взрывов. В нескольких районах отключили свет. Полетели. Ох, Все в темноте, все выключилось, Там бабахнуло. Российские пропагандистские паблики заявили, что целью украинских БПЛА в Волгограде был местный НПЗ, принадлежащий Лукойлу. Спутники НАСА после прилетов беспилотников зафиксировали 2 масштабных очага пожаров и около 10 небольших возгораний. Кроме того, БПЛА атаковали газоперерабатывающий завод под Астраханью. Там также начался пожар. В соцсетях пишут, что беспилотники попали в 3 установки Астраханского газоперерабатывающего завода. Он остановлен. Завод взорвался, Взрыв такой, Я проснулся. Капец, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть. Один из крупнейших газоперерабатывающих заводов. Причем данные объективного контроля свидетельствуют о том, что украинские беспилотники достигли цели. Соответственно, на данный момент есть детонация на производстве и дальнейшее распространение активного огня. Российская Федерация признала факт взрывов на данном предприятии, которое является градообразующим и, соответственно, одним из крупнейших в моменте переработки газа на территории Российской Федерации. А еще россияне продолжают убивать не только украинцев, но и собственных граждан. Так россияне нанесли удар по зданию школы-интерната в Судже Курской области. В здании в этот момент находились десятки гражданских. Путинские военачальнички традиционно попытались перевести стрелки на Украину, но есть неопровержимые доказательства и результаты объективного контроля, что удар осуществлен российской тактической авиацией. Российской Федерации крайне необходимо было отвлечь внимание от ударов по жилой инфраструктуре украинских городов, а именно Сумы, Полтава и ряда других, в результате которых погибли десятки мирных жителей Украины. Соответственно, чтобы избежать очередного витка экономических санкций и политической изоляции, Российская Федерация идет на так называемую спецоперацию. То есть нанесение удара по местам скопления мирных жителей, причем на территории Российской Федерации. А теперь немного о северокорейцах. Западные СМИ сообщают, что в Пхеньяне подделывают медицинские справки о туберкулезе. Не хотят корейцы воевать против Украины.
Напомним, что за последние 2 недели северокорейских военных не замечали на фронте. В то же время американские чиновники считают, что решение об отводе северокорейских солдат с линии фронта может быть не окончательным.